С вами Шарик, и сегодня я покажу, как сделать вентилятор своими руками. Сейчас. У вас есть шарик, и вы сейчас надо наполнить вот шарик воздухом. Сейчас. Вот когда мы наполнили шарик воздухом, направьте его на себя и сделайте еще раз. И всем удачи, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И вот. С вами был Шарик. Всем пока, motherfucker, bitch, bitch,